Усім привіт з вами Святослави. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Брати Гюкіни. Файне місто Тернопіль. Пісню за Володимир Моця. Усім приємного перегляду. Вступ. Розписав вступ на дві частини. І перша з них. пятый лад на шестой, седьмой шестой лад на третьей четвертой струне. Еще раз. Далее девять семь семь. пальцем на все молоди. Раем пятую четвертую третью. Далее 5 струн на пятом молоди. Вдаряем седьмой лад левой рукой. Пятирочка на четвертый. Далее снова пятирка на шестой. Снова Семь-шесть, девять-семь-семь, я уже знаю, Далее так само, семь-шесть, а вообще семирочка на пятой струне. Угу. Далее у нас пятый самый лад на другой третьей струне. Едем на шестой-восьмой. что оно гарнейшее звучить далее ставим барет другим пальцем играем сьомий лад на четвертой стороні и далее сьомий лад на другие на третій. топ тобто... угу. далее 5 лад на третьей стороні. даряем 6 лад взрываем 5 -й. Я все сырублю левой рукой, вдаряю. Третью струну, вдаряю. Шестой лад и снова пятый. Далее семь. Семь на четвертый. И пятой струне. Повильно это выглядит так. частина. Початок такий самий. Шостий лад. Зриваємо четвертий. Далі сьомий лад. Зриваємо на четвертий. Тепер їдемо на сьомий лад четвертої сторони. Вдаряємо, вдаряємо третім, зриваємо. Далі дев'ятий на п'ятій, Зриваємо на сьому, вдаряємо і знов все Уважно послідкуйте за моєю правою рукою, коли я вдаряю, щоб подивитись потім, коли грати лівою рукою. Збираю повільно. Вернуйтесь в медленном темпе, и тогда вы сможете играть быстрее. Играем пятый лад на шестой струне, далее 7, шесть на четвертой и третьей струне, два раза. Ставим четвертым пальчиком семерочку на третьей струне. Новая шестерка, семерка, шестерка. Далее сама лад на пятой струне. Даряем ему пятый лад на пятой струне. Левой рукой семой и пятый. Повильно. Так чотири рази. І мав 17 років, я вчитися не хотів. Втік від мами з татом, я болт, все забив. В Тернополі терчавка та виширку діємедров. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок н ролл on. Те саме, що і на пророчі. О, тільки четверта частинка у нас. Початок такий самий. Далее семерка, шестерка, семерка, шестерка, шестерка, шестерка. Вот же звучат и так повильно. Камон, Вася, старайся на трусы ты попил. Вы вроде пятку и поют, фан мистер Нобель. Пятый лад пятой струны первый палец И третий палец на седьмой лад четвертой струны. Браем два раза. Далее бара. На пятом ладе четвертая и третья струна. Два раза. снова пять семь. Три раза. Далее седьмой лад на четвертой струне. Пятый лад на четвертой струне. ударяем седьмой лад третьим пальцем. Пятый лад на третьей струне.

Ударяем. Потом пятый лад. Третьим пальцем. Ударяем здесь самый лад. И пятый лад на четвертой струне. Весим раз 5 на шестой и пятой струне. Угу. Далее 5-5-7 на шестой, пятой и четвертой струне. Угу. Также можно играть, например, G. Такие аккорды на 6 струне, рыв в середине. Пятая открыто, четвертая струна на пятом ладе, снова пятая открыто, 4 лад на четвертой струне, Пятая открыто, другая на четвертой струне, Пятая открыто, четвертая открыто, Пятая удар первым пальцем, удар третьим пальцем. Тобто выйдет так. Далее пятый открыто снова. Пятый лад повторяется на четвертый. Пятый открыто на четвертый лад на четвертый. Пятый открыто на лад на четвертый. Далее третий лад на пятый. Тянем в струну. Нолик. Тобто выйдет Повільно підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню і всього найкращого Па-па.